Месяца 4 тому назад, в октябре месяце, переехали с семьей полностью. Сказать, что переживали, не скажу. Мы просто, можно сказать, осознанно выбирали. Возвращались на родину, так скажем, в свои родные места. Буквально мне было тогда 16 лет, и пришлось нам переселяться в другие места, искать, убегать, куда-то прятаться от этой катастрофы. Поэтому впечатления такие не очень приятные. Но, мне кажется, вот нельзя зацикливаться на том, что убежать, по-моему, уже нельзя от этой проблемы. Нужно как-то здесь, вот на месте, решать ее, стараться найти выход. Это у нас заролилось 26 апреля, а я 19 мая попала в роддом, Аллу родила. Пока я с роддома, не, в роддоме лежала, кажуть, все, нашу деревню вывозят. Куры пересчитали, все попересчитывали, у кого сколько. Уже вывозят деревню. Ну, думаю, господи, ну, куди ехать? Ну, куди? І з дитям малим на руках, ну, куди? І тих троє більших, ну, вроде бы, і четверту родила. Мало-помалу приехала, остановилась. Ну, правда, ходили, считали, то радиацию приходили, мерили по хатах, то под хатами, то по огородах. Везде, ну, нам ніхто результату такого не давав, що, мол, ви продукти поміряйте, і можна що споживати, там, їсти. Нам такого ніхто нічого не давав. Ходили, самі собі мерили і все, а що... А потом начали мало-помалу уже молоко измерать. Приехали французы, начали мы мясо. У меня парник каждый год, я огурцы тоже измеряю. Постоянно. Все, я, например, капусту меряю, картошку меряю, моркву меряю. Хлеб пекла у печи, и то и мерила радиацию. Дрова, например, золу, тоже измеряю. Все. Так, ну что мне с этой Надеждой делать? Неделю назад мерали, правда? Сейчас я ну, то ходила на карту мерали. Зараз в лес пошла. Так, молоко. Стадо номер 1. Сейчас снова под молоко. Ну, той раз чисто было. Теперь. Посмотрим. Я кажу, ты багато радиации. Колись не жирная. Так, 70. Ну, пока не А страшно. то 70. Ну, сейчас 16. Я знаю, що є. Ну, такого ж не може бути, щоб нас в мене було 0. І так що добре? 70. Где в этом году косилось? Пирогора. Ну, там должно быть. Возле реки. Ну, смотря шейко, если тут возле моста, то слишком... Не. А в ту сторону... Так она будет стоила наша. Чтобы я разновато. Где ты вдруг рыбу ловить в том затоне? Померяешь, Николь, принесешь, поглядим. Так, грибочки. Грибочки мы положим в сухую. Там я и масляночки, шарики. Ото.
на них це мало. Радиацию периодически, правда. А я не ем, не беру гриби. Надо купить, правда. Я вже дітям в гості. Ну, до баби забігу, до баби удобриться. Я сама иногда так захочется полностью. Один раз. Это один раз будет месяц любой. Ну, а я ж ні. Не хочу я їх і все. А збирати люблю. Видите, 8991. Бо я душу через канал і сразу эта хвойоночка. Де сено моє, де все. Там сено, Там і товар стоює, там товар пасеться. Все. Сейчас пересчитаем на килограмм, будешь знать, сколько килограмм. Ай-яй-яй. Да это их есть. А пересчитаем на килограмм, тогда будет. Посчитаем, посчитаем. Жива смерть. Да. Жива смерть. Самых... И вот представь, ты съела это все в желудку. Да. Это излучая радиация. То, що не їм гриби, а якби ще їла гриби, вже давно гніла. Суші доски. 954. Так, читаем. Так, и получили мы 47 195. 47 195 беккерелей на килограмм. Вот. А норма на сухие грибы 3700. Вот. Вот, я расписываю, что я тебе замерила точно и правильно. Несоответственность. Вот я думаю. І багато ж насушила. На гостинцю подаю, те на пінс, те на бриздай. Врага только не давать на ресурсы. Родные давай. Взять великая. А вони не дивляться. Им устраивает. А, вони не дивляться, вони не, я що приїхали французи, сказали, змірити, да не їсть, лисицю, да не дала дітям нікому. А вони не дивляться. Ой, пошла я. До свидания. L'inquiétude de madame, c'était, je l'ai rencontrée la première fois sur la place de Gorodnaya, son inquiétude c'était la santé de ses enfants. Но вы беспокоитесь о здоровье своих детей. Это Совершенно понятно. точно. Первый Да, раз, в когда первую мы очередь, встретились с вами, вот очень обеспокоены были. Alors je lui ai demandé qu'elle m'explique un petit peu la situation. Elle n'avait pas beaucoup d'éléments concrets pour me dire comment était la situation radiologique à Helsinki. И когда тогда вас спросили, расскажите немножко, какая у вас ситуация, у вас не было конкретных таких вот данных, чтобы объяснить, какая ситуация у вас в Лысенках. Ну, себе то ладно, ну ми за дітей, що теж здоров'я, якої У меншої дочки от Il dit que sa Тоже- santé, c'est pas très important, mais la santé des enfants, ça l'inquiète. Absolument, c'est très important. Donc je lui ai apporté la mesure du lait. Померили молоко, и вот вам 29 29 беккерель. беккерелей на литр. Et la А norme норма c'est 100. 100. Donc elle est То есть 4 fois plus faible У вас que la norme. молоко 3-4 раза меньше, чем норма. менше норми. Да. Donc ça c'est un lait de bonne qualité. То есть Ça. это молоко хорошего качества. Ну, а ці заболівання, як бути, що вони мають радіацію, що Или дітей малярії. в нас Et les maladies, par exemple, que nous avons, que les maladies que mes Это enfants, просто ont, et два que tous les болезни enfants de радиации. notre rue ont, alors ça n'est pas provoqué par la radioactivité. Ça, c'est par un la problème radiation. difficile. Это сложный вопрос. Il est difficile de dire que Et toutes les тогда- maladies proviennent и de la тогда- radioactivité. Здесь мы не можем сказать, что все те болезни, которыми болеют ваши дети, причина их это радиация. Mais ceci dit, c'est pas normal de vivre dans la radioactivité. Но, конечно, это же ненормальная ситуация, что люди живут в радиоактивной зоне. Bon, et donc une bonne attitude, c'est d'éviter
de И нужно, recevoir, конечно, постараться, чтобы, d'intégrer trop de contamination. чтобы этой радиации как можно меньше накапливалось в организме. Нет, мы не можем здесь остаться. Elle les a mesurés, ces champignons? А откуда грибы? Из какого леса? Откуда грибы? Мерили? Est-ce qu'elle les a mesurés? Нет. Радиацию в прошлом году мерили, но нам сказали... L'année dernière, on a mesuré la radiation, mais on nous Non, a mais dit des que- champignons. Le champignon. Des А champignons. грибы сами мерили? J'avais dû dire. Mais l'année dernière, on a fait des mesures. L'année Et dernière. c'était quoi la mesure? А сколько было? Померили, и сколько было? Я думаю, ты помню, мод Я же 2,6 Ah, ben раз. voilà, c'est vague. Ні, Що, 2,6 вона, по-моему, нам сказала, или 2,6. Elle a dit 2,6. 2,6. Mais elle ne Ні, sait вона pas 2000 c'est не quoi. казала, 2,6. C'est ça la santé des enfants. Ну, если здоровье беспокоит, так нужно. C'est bon, Это вкусно, c'est très bon. очень вкусно. J'en ai mangé déjà. Говорит, я тоже ел, Mais уже, j'étais sûr que les champignons étaient propres. но ел только тогда те же грибы, в которых... Là, je ne vais был pas manger уверен, les champignons si je что ne sais эти- pas что эти combien ils грибы mesurent. чистые. Если я был не уверен, если грибы не мерили, я есть эти грибы не буду. Par exemple, je vais vous Например. donner des chiffres. Например, я вам дам пример, приведу. Le lait, on a vu, c'était 30 becquerels. Par kilo. Молоко у вас 30 беккерелей на килограмм. Les pommes de terre, elles vont être Картошка, 20, 30, 40. картошка где-то 20, 30, ну 40 может быть. Les champignons, Совсем мало. А грибы plusieurs milliers, несколько тысяч. 47 000, ce livre 47 de la dame. quand ils sont secs. Sec. 47 тысяч, допустим, может быть. 47 тысяч. Да. Et donc, si on mange tous les jours du lait Если à 10 becquerels par litre, par litre, молоко вы пьете каждый день, скажем, на 10 беккерелей на литр, ça ne va pas faire une grosse accumulation dans le corps. в организме накапливается немного Parce que радиации. le corps, il élimine aussi. Потому что так и выводится радиация из Mais si vous организма. mangez un grand plat de champignons à plusieurs milliers, Но если вы съедите тарелку грибов, en un где jour, 1000 это радиации, 1000, en un jour, за один день съедите, vous pouvez intégrer l'équivalent de 6 mois de lait. то за один день вы получите такую дозу радиации, как... Non, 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 mais Поверить надо, не надо. il faut pas, il faut, ce que je lui conseille, Что я вам советую? Il faut les mesurer. c'est de mesurer les champignons. Померяйте грибы. Elle va peut-être trouver dans la forêt des places où le champignon n'est pas très contaminé. Может быть, в лесу где-то вы найдете места, где грибы и не такие радиоактивные. Voilà, Вот, все. да-да-да, Il lâche, Выпустил, так. Et Всё clique une сюда. fois dessus. Теперь еще раз на него наведитесь. Voilà. И опять мышку Voilà. нажмите и не отпускайте. Clique, il laisse appuyer, il tourne, et clac, en plus bas, Ниже plus чуть-чуть. bas. Ниже чуть-чуть. Voilà, Вот, и и клаsh. отпускайте. Опа. ok. И резко щелк. Voilà. Il va déjà plus vite. Déjà, ça donne des indications. Но это уже дает вам Ну, это дает уже повод для определенные размышления, сведения и допустим. Вот, повод. ну, Вы, правильно. амбассадор, И- réfléchir. Вот, понимаете? Qu'est-ce que ça lui évoque, ça? Почему вот тут такое? Да, Тут где само- у вас это я вам вызывает, объясню так почему. сказать, смысле? Дело в том, что здесь по этому стаду само больше результатов. Само больше. Второе и третье, c'est это quoi нижний pour телебежок, как раз вот le этот. А вот эти все Le вот эти его, deuxième это et le верхний troisième, c'est le телебежок. bas télébežок. Вот туда. Les autres, Видите? Voilà. ce sont les troupeaux du haut télébežок. Будет готовиться собрание и иметь такие материалы к собранию очень L'idée, важно. c'est en discuter avec les gens. Можно avec будет, les gens qui ont fait les поговорить mesures. с людьми, которые проделали эти On va monter une измерения. réunion avec les gens qui ont fait les mesures. Собрать с ними собрание. Pendant cette réunion, on va discuter de ces résultats Мы обсудим результаты. et on va aussi préparer la campagne d'hiver. И подготовимся вот к зимнему периоду. D'accord? C'est le but.
Bien sûr, vous vivez ici dans un territoire contaminé. Вы здесь живете на загрязненной Ça veut dire qu'il est difficile Это de manger de la nourriture что трудно есть такие продукты, qui n'est pas contaminée. у которых бы не было радиации. C'est même, d'une certaine Это manière, даже, impossible. можно сказать, что это просто невозможно. Откуда Vous, еще monsieur, vous может vivez быть? ici. Вы здесь живете. Откуда еще может Selon радиация прийти? Quels sont les produits Приходить? contaminés? Какие продукты больше всего Ai. радиации? On ne sait pas où c'est la contamination. La radiation вообще есть. La contamination, elle est partout. Ouais. Dans le lait et dans d'autres produits, dans tous Partout. les produits. Всюду, да? Mais en fait, Такой si on тип veut essayer de говорит. protéger les enfants, Если мы хотим как-то защитить детей, on va dire on va se donner un budget. например, En мы becquerel. скажем, что мы должны потратить, как бы бюджет такой сделать, столько-то беккерелей мы можем набрать. C'est-à-dire, То есть, on va essayer de Мы composer son попробуем. alimentation посмотреть, что ребенок в день получает с en tenant продуктами. compte de la И contamination при des produits. этом учитывать, какая радиация у каждого продукта. Vous voyez par exemple le То lait. есть вы видите, например, молоко. Souvent, Очень часто, selon le pâturage, в зависимости de la vache, от пастбища, куда ходит корова, la qualité du lait peut être très différente. может быть разное количество радиации в молоке. Avec Vassili, Вместе с ici, Василием Алексеевичем on a commencé à regarder les pâturages et la мы qualité du начали pâturage. смотреть, какого качества тут у вас пахнет. Et déjà, il y a des И premiers résultats. уже есть первые результаты. В период с 21 июля по 27 июля, буквально за недельку до летом, я сделал 40 анализов, 40 проб молока на радиацию. Значит, вот, при измерении молока я всем выдавал на руки вот такие вот бумажки. Вот такой вот. Например, я могу даже, вот понимаете, вот некоторые есть вот 35, 30, даже вот так далее вот. По 25-ю цифру, по 25 снизу, это нижний телебежок. Нижний. От 25 и дальше, это верхний телебежок. Видите? Ну, для сравнения, допустим, где больше? На верхнюю. Так, больше вот здесь, да? Сюда, налево, а то на нижнем. Но все равно не превышает уровня 100, например, да? Но это не значит, что нас... Не надо пивать. Сейчас вам скажу. Je voudrais vous montrer quelque chose. Давайте, хотелось показать вам что-то. Vous savez que nous avons travaillé Вы знаете, en même temps que chez vous, что мы работаем и у вас, à но Gorodnaya, еще мы работаем одновременно в Городной, à Belaoucha, в Белоуше, à Olmani. в Альманах. Eh bien, vous venez de voir les résultats de И Teremejov. для того, чтобы результаты Je vais vous Теребежова montrer les résultats вы des могли autres villages. сравнить, сейчас мы вам покажем результаты по D'accord. радиации в других деревнях молока. Mais vous voyez, qu'est-ce que vous И concluez? что можно сказать, если вы сравниваете эти две картинки? Что вы можете сказать? Chez nous, c'est la contamination est la plus basse. Et la plus basse, je suis d'accord. Да, правильно. Ça nous permet, ça nous donne une information Это нам дает sur информацию la façon dont on peut nourrir les enfants ici. потому, как здесь у вас, как вы можете Vous voyez, tout à l'heure, j'ai dit, si детей. les enfants sont Джиль contaminés, говорил, что если у C'est à детей cause de ce qu'ils набирается mangent. большая доза, это из-за тех продуктов, которые... chez vous, ce qu'on voit d'après la photographie qui est ici, la photographie des pâturages, c'est que le lait est un produit qu'on peut donner aux enfants. En tout cas, en été. Что молоко, во всяком случае, в летний период можно спокойно давать. Et si les enfants ont И des mauvaises плохие entrepôts, реальные пасичь, c'est probablement qu'il y то, a d'autres наверное, produits qui sont donnés значит, qui sont это très от contaminés. других продуктов, которые... Що ти пив? Вони такі. О, канава! Це канава! Тихо, Женя. Не все. Ого! Ого! Що дети? Скорей, не розтягай, бігом. Ходи.
Проходи. С моей спиночкой. Все, иди садись в кресло. 16-102. Молодец. 0029. Мария. А есть большие, есть прям на весь экран. Вот вчера были большие дети, вот там у них было очень большие цифры. Маленьких как-то меньше. Маленьких жалеют родителей, меньше там дают этого всего, большие уже. Ноль запятая 0, 225. Спасибо. Спасибо большое. Là, ce sont les enfants du jardin d'enfants d'Olmani. Это из детского садика из Альман. Et vous avez trouvé des doses importantes? Ну и как результат, есть у кого-то большие дозы? Нету. Non, non, voyez les résultats. Ça ne dépasse pas les normes, ce n'est pas au-dessus de la norme. 0,4 quand même là, ici. Ну еще нет уже превышения, но немножко. Ça ne dépasse pas. D'accord, oui, oui. Mais nous, on ne regarde pas seulement la norme, on regarde où ça se situe en dessous de la norme. Мы смотрим не только те данные, которые выше нормы, где есть превышение. Я вам сейчас покажу вчерашний список больших. Je vais vous montrer la liste d'hier. 1, 2 millisieverts. 2 millisieverts, d'accord. On va aller voir cette famille à... Мы пойдем в эту семью, посмотрим, что там. Ok. Bon, en tout cas, c'est un beau travail qu'elles font ici. Хорошую работу вы здесь делаете. Ça, si, c'est important. Да, это очень важная работа. Хотим показать вам. Voilà, je voudrais. J'ai ici le résultat des mesures du lait d'hiver. Результаты. Это по молоку сначала. Какое у вас молоко? Voilà, vous voyez ici, Вот здесь нарисовано. toutes les mesures de lait Все d'Olmani. же мерили молоко в Альманах. Ça, ce sont les mesures Вот это, les meilleures. вот это первый столбик, это самое хорошее. Vous voyez, il y en это a там, beaucoup. где норма. Près de la Видите, moitié des много. échantillons sur les vaches Больше d'Olmani. половины того, что мерили, оно в норме. Ça, ce sont les mesures les вот plus это fortes. дальше, чем дальше, тем больше радиации. voyez, Вот это ça, самая большая c'est радиация. 25 fois ça. Вот здесь в 25 раз больше, чем вот здесь. Maintenant, je vais vous montrer И où se теперь, situe votre вот mesure. смотрите, ваша, Ici. вот здесь. Là. C'est-à-dire, Ну, c'est peut-être pas le оно, plus élevé может, en не Albanie, самое mais c'est beaucoup. плохое, но очень много все-таки. То казали отак, щоб не мать і дітям молока de каже, ne pas щоб не donner давала. aux enfants. Mais Mais qu'est-ce qu'elle peut faire puisque le petit, il doit boire le lait, il ne fait que boire du lait. Mais elle le donne qu'aux petits. Отдаете только ему или все? Все пьют. Tout le monde boit. Ça, ce sont les mesures des Вот это вот то, что мерили. anthropogrammamétries Вот это вот носить то, что au мерили. village d'Olmani. Votre fille Tania se situe effectivement ваша là. Таня, она вот тоже сюда входит. Вот у нее Mais такое. Elena se situe А ici. Лена вот здесь аж. Видите, там, где большая. То є зроду радіація. Depuis la naissance, elle a beaucoup de contamination, elle a des problèmes de la thyroïde. Pas celle-ci, l'autre. Она Comment elle там, s'appelle, там, celle-ci? Лена, Елена? может быть, oui. Bonjour. Здравствуй. Est-ce que tu peux Вот это t'asseoir? Лена. Viens, une seconde. Садись давай сюда. Будем тебя допрашивать. Tu peux nous dire si on t'a fait la mesure de contamination Тебя мерили на радиацию, носить в этом à l'école? да? Мерили. Et qu'est-ce que donné le И résultat? что, сказали тебе, сколько у тебя там? Какой сказали? Ну, помню, вот, багато. Beaucoup, donc. Beaucoup? Oui, l'autre dit que c'est 1000. Et ta petite sœur, elle avait combien ta petite sœur? А у сестрички сколько было, тоже не знаешь? Elle, c'est 0,200. Pourquoi si ta petite sœur А a вот почему так? У сестры à 5 fois moins que toi? 5 раз Est-ce que tu меньше. sais d'où ça vient? Elle lui souffle, je bois le lait. Non, от молока, да? Du lait.
Ну что, литр, elle peut boire 1 litre de lait, comme ça. C'est très facile. Elle boit à peu près 1 litre de lait. Et même quand elle était petite, elle en buvait beaucoup et maintenant aussi. L'été, le lait est meilleur que l'hiver. Alors, Elena, peut-être, elle pourrait prendre du lait l'été. Et l'hiver, vous pourriez lui dire, Elena, tu as bien mangé à l'école. Et même si Elena dit, donnez-moi du lait, il faut peut-être lui dire, non, tu en boiras cet été. Vous comprenez? Ça c'est ce que vous pouvez faire. Vos autorités, peut-être, elles devraient vous donner du foin propre. Mais vous avez 2 filles, il y en a une qui a 5 fois plus de contamination que l'autre. C'est pas une bonne chose, sa dose de contamination. Alors bien sûr, vos autorités devraient faire quelque chose. Mais vous voyez dans votre famille, entre les 2 filles, la situation est tout à fait différente. Nous souhaitons vous réunir aujourd'hui pour vous faire part un peu des résultats de notre travail dans le cadre du projet TOS 2 et réfléchir un peu avec vous sur ces résultats et vous consulter. Autour de la table, il y a la dosimétriste, qui est aussi infirmière de l'école, Vera, qui représente les autorités médicales ici dans le village, Vladimir, qui représente les autorités du Kolkhoz, et Luba, qui est là en tant que directrice du jardin d'enfants. Notre objectif, c'est maintenant dans cette, disons, c'est que vous nous donniez votre sentiment sur cette situation, que vous nous disiez par exemple quels pourraient être vos objectifs d'amélioration à 5 ans. Et s'il y a une nécessité de solliciter une solidarité nationale ou internationale, quels sont les points les plus importants pour vous qui vivez ici? Это наша проблема, мы ее стараемся решать на месте. Никто не решит. Как бы мы разговор какой ни вели, нам здесь жить, нам здесь работать и нам решать эту проблему. Она на наших плечах лежит, и мы ее будем решать. Помощь других стран за границей, чтобы наши дети не ездили. И вот это пособие на детей не давали. Я вам говорю точно, в присутствии председателя колхоза и всех наших представителей, что мы не выжили. Наши люди не выжили. Понимаете? Потому что они получают мизер с колхозу, мизер. За его нельзя прожить. Нельзя. Поэтому вот за все годы не купила ни конфета, ни яблоко, ничего. Ни пальто, ни сапожка. Так вот хожу 4 года. Я вам говорю, что это вся проблема стоит. Я говорю, что я человек обеспеченный считаюся в Альманах. А что говорит на тех, которые на Дульскую? Когда человек заболел, ему лечат не одним только средством. Ему назначают горчичники, лекарства, и примочки и так далее. Также организм нас болен. В первую очередь, я считаю, конечно, человек сам должен думать. Вот так как Аня, думать и мирить, и соображать. Если это в ее руках, она исправит. Если она нет, она идет к Михайловичу. Это уже другое, это уже высшая инстанция. Он может дать обеспечить сына, он дает. Ему не хватает пастбищ и сенокосов. Он обращается в район, чтобы ему расширили пастбище. А для этого нужен трактор. А трактора нету. Это президент, чтобы дал трактор. Или кто-нибудь из мирового сообщества. И это получается все вместе, потому что один не Donc il faut une mise en commun, parce qu'une personne ne pourra pas le faire.
Moi, d'abord, je voudrais vous remercier. Жиль, во-первых, хочет вас поблагодарить. Pour nous, cette réunion потому est что для нас éclairante. это собрание, оно очень много Ce que je voudrais dire, c'est que ce que nous pouvons vous думает, proposer, что вот что мы хотим вам предложить. c'est à partir de tout ce que vous avez dit aujourd'hui, Из того, что вы говорили nous allons сейчас, essayer de le mettre en forme. мы постараемся это как-то привести в порядок. Nous allons форму compléter этому toutes ces какую-то données придать. То есть avec tout ce que дополнить vous avez dit. данные Tout ce que со vous avez всем, dit. что вы сказали сейчас. Et là-dedans, il y aura votre И avis sur la situation. тогда будет ваше мнение Ce qui vous по semble être la priorité, ce qui vous semble le plus important. главным, то, что какие у вас Et à partir de là, cet outil, nous pourrons le remettre au district, le remettre au comité. Nous-mêmes, nous le porterons sur la scène internationale. Et nous en ferons un outil de dialogue и таким образом это будет et de solidarité. для разговора, для диалога с ними, и солидарность будет создаваться.